Всем привет, мои хорошие! Сегодня у нас с вами на обзоре Орская красавица солнечная. Ярко-желтого цвета. Не зря она свое название получила. Напудренная. Вы видите, какая она напудренная? Хорошо марает ручки. Гладенькая. То есть, когда вот ее трогаешь, песка не ощущаешь. Вот такие вот красивые кусочки. Давайте пробовать. Как обычно, похрустим, потом я опишу. Вот, кстати, в ней ощущается скрип. Прям вот песочек на зубах ощущается. В аметисте такого нет, кстати. Хочется, чтобы солнечная была чуть-чуть поплотнее. Очень мягкий сорт. Красавец. Ну и остался у нас вот такой большой. И сейчас попробуем от него откусить. Этот сорт мягкий, комфортный для зубов. Даже от больших кусков откусить его возможно. Очень маркий, прям очень маркий, очень пыльный, скрипит, причем если в аметисте я не ощущаю скрип, то в этом сорте я ощущаю скрип. Также при укусе очень сухой, затем постепенно, я бы сказала даже, нет, он растворяется побыстрее, чем аметист. Аметист очень долго остается сухой. И аметист залипает послабже. Солнечная при растворении хорошо липнет к зубам. А если вы укусите много, она вам залепит все. Сухая масса, жуешь при укусе, значит, пыль. И вот мне этот сорт хорошо и отчетливо отдает разнотравие. Причем, знаете, отдает такой травой, зелененько, когда сорвешь, запах такой вот свежесорванной травы, вот тут он мне отдает вот таким вот, то есть есть в нем такой вкус, и есть вкус, ну, как у всех сухих сортов, сухая побелочка, и здесь присутствует вкус земли, вкус сухой, вот, как вам объяснить, пыльная земля на жаре, вот, запах, когда жара стоит, вот такая вот пыльная земля, вот у него такой вкус. Очень интересный, мне нравится этот сорт, нравится тем, что в нем присутствует вот эта вот легкая нотка свежесорванной травы. По крайней мере, мне не попадалось ни разу, чтобы был прям ярко выраженный скрип или камни, или песок в нем. Нет, она поскрипывает, но поскрипывает, не раздражает этот скрип, не перебивает и не отталкивает. В общем, я стою потихоньку фанаткой орских сортов. Мне, конечно, очень нравится солнечное, в том числе любителям аметиста, крем-брюле, акации, сакуры. Пожалуйста,
солнечная вам тоже понравится. Ну и вербу туда же, к этому же списку. Всем огромное спасибо за внимание. Всех люблю, целую, обнимаю. Всем пока-пока.